Всем привет! Вы на канале Airsoft Rus, и на повестке дня сегодня у нас супер жаркая погода и свеженький выпуск страйкбольных новостей. Между прочим, уже 38-й по счету. Циферка не маленькая, так что давайте начинать. Будет жарко. Особенно мне. Мне вот будет очень жарко. Сегодня мы разберем новый ZIG MCX ГББ от APFG. Взрывную новинку от StrikeArt. Посмотрим, что там по бастардам Bullpup. Узнаем, что там у Eastcrane, которые пробуют в марксманы. Разберем Double Bell и тактический запад, а также новости проекта Dislike. А начинать уже по классике мы будем с новостей от зарубежных производителей. Компания TTI Airsoft выпустила мушку и целик под названием High Sight with Switchable Charge Handle для ГББ пистолетов линейки AAP-01 и Glock. Мушка и целик высокого типа, выполнены из алюминиевого сплава. В мушку установлена светонакопительная трубка, а целик имеет с обеих сторон возможность установки рукояти взведения затвора. Совместимость заявлена с пистолетами AAP-01 и Глоками 17 от Tokyo Marui. Тем временем тайваньская компания APFG открыла предзаказ на новый ГББ карабин ZIG MCX с кеймо цевьем и 229 мм стволом. Внутренний механизм взят от ГББ карабинов VFC, а не от Муруя, как это было чаще всего. Питание происходит от стандартных 30 зарядных магазинов типа Станак. Корпус тем временем выполнен из алюминиевого сплава. А продажи должны начаться в сентябре 2023 года. И да, ты заметил, что я теперь стою не на солнышке, а внутри. Здесь теоретически немножко попрохладнее, так что продолжать выпуск я буду отсюда, а может куда-нибудь еще перемещусь. Но вернемся к новостям. Компания ARES выпустила новые крепления для различных карабинов под свой гранатомет М320 версии 2021 года. Всего выпущено 4 варианта креплений для М16 и М4 с пластиковым цевьем и креплением за ствол для G36 и L85A3. Что интересно, в базовом варианте гранатомет можно установить только на респланку или использовать отдельно, как, собственно говоря, ручной гранатомет. А компания Eastcrane тем временем выпустила новую АЕК-винтовку EC901, отдаленно похожую на винтовку М110. И давай сначала посмотрим, что там внутри. Роторная камера хопапа, проводка с мосфетом и Т-коннектором, гирбокс V2 Long с быстросъемной пружиной и 8 мм подшипниками, внутренний стволик на борту 6,04 мм и вес 3160 грамм. Тут надо сказать, что внутрянка для данной серии более чем стандартная, так что тюнинг однозначно имеет место быть. И я думаю, что по ценнику они будут дешевле, чем тот же ARES или VFC, и нормально подойдут для моделирования, хоть и будут не настолько антуражными. Как ты мог заметить, я снова переместился для того, чтобы сообщить тебе следующую новость про A-Stage. И, кстати, этот заброс отлично подходит для страйкбольных игр, разве что лестница здесь довольно опасная, поэтому, наверное, здесь страйкболисты и не тусуются. Однако для записи новостей подходит более чем хорошо. Так вот, A-Stage. Ребята выпустили новую трассерную насадку Bifrost R. Визуально новинка представляет собой копию дульного устройства Oppressor от Strike Industries. Насадка имеет функцию имитации дульной вспышки, благодаря встроенным светодиодам в передней части. Особенно ярко данная функция раскрывается на ГББ пистолетах и карабинах. Эффект пламени зависит от объема газа или водяного тумана вокруг дульного среза. Чем он больше, тем лучше будет эффект. Собственно, имитировать эту самую вспышку и позволяет модуль Bifrost, которым оснащена насадка. Присутствует 11 цветовых вариаций, либо в режиме радуги. У нас присутствует 3 режима работы: подсветка шаров, имитация вспышки и подсветка плюс вспышка. Резьба 14-. Встроенный LiPo-аккумулятор на 20 тысяч выстрелов с зарядкой через Type-C. Автоматическое включение спящего режима через 5 минут бездействия. Работа с зелеными и красными шариками, а также с гелиевыми трассерными шарами. Съемный переходник на резьбу 11+, а вес 60 грамм. А компания Double Bell запустила полноразмерную тактическую версию карабина М1894. Новинка представляет собой копию карабина Winchester Model 1894 с рычажной перезарядкой. Базовое цевье заменено на алюминиевое с M-Lock интерфейсом и длинной рис-планкой под установку прицела, так чтобы ты был самым эффективным и тактикульным на Диком Западе. Ресивер карабина и цевье выполнены из металла, рукоять деревянная. Магазин рассчитан на 4 картриджа шелла, в каждый из которых заряжается 6-миллиметровый шарик. При каждом выстреле и перезарядке картридж антуражно вылетает из патронника, а работает карабин на баллончиках CO2. Double Bell выпускает 3 варианта данного карабина: с пластиковым прикладом
прикладом в черном цвете с раскраской под дерево, а также более дорогую версию с прикладом из настоящего дерева. И вот как бы все здорово, действительно антуражная пушка, которую мы раньше не видели, все очень красиво, антуражно вылетающие шеллы, но кто с этим будет играть, а главное как? Каждый шельчик после выстрела вылетает, а следовательно его надо тут же подбирать или потом ходить искать эти шеллы. Получается, что возможность игры с таким карабином очень маленькая. Либо играть в CQB, а потом долго и упорно собирать шеллы, либо покупать эти шеллы в огромном количестве, если ты очень богатый, и, в общем-то, забивать на то, что они теряются. Ну и да, скорострельность и вместимость карабина тоже оставляет желать лучшего. Здесь получается, что страйкбольные дробовики выигрывают у рычажной винтовки, потому что в страйкбольном дробовике ты шелл особо не потеряешь. Вынул пустой, сунул в сброс и зарядил новый. Это хоть имеет какой-то смысл, а здесь, ну, только разве что для антуража. Впрочем, это мое мнение. Если думаешь по-другому, обязательно напиши в комментарии. И да, мне все-таки эта винтовка нравится. Другое дело, что я не понимаю, как с ней играть. В Азии тем временем стартовали продажи новой АЕК винтовки М10А1 SDMR от Umarex. Как и огнестрельный прототип, версия от Umarex построена на базе винтовки HK G28 и имеет с ней практически полную взаимозаменяемость по внешним и внутренним деталям. И не пойми неправильно, боевую начинку ты в страйкбольную винтовку не поставишь. Тут больше имеется в виду, что полная копийность у этих штук. Производителем является компания VFC, а Umarex отвечает за распространение и наличие лицензионных маркировок. И вот, честно говоря, раньше было проще. Ты вот видишь производитель, ты понимаешь, что этот производитель, он сделал этот страйкбольный привод. Все нормально. А сейчас производитель один, распространитель другой — это как разработчики и издатели видеоигр. То есть ты покупаешь игру от каких-нибудь биоварий, а издает ее EA Games. И ты как бы должен разделять издателя и производителя. И теперь это добралось и до страйкбольного рынка. Это наша новая реальность, надо как-то привыкать к этому. Но давай вернемся к пушке и посмотрим, что у нее там внутри. Gearbox ECS версия 2.1 с усиленной внутрянкой и быстрой сменой пружины. Электронный спуск Gate Ester. Полностью лицензированные маркировки. M-Lock цевьё. Только одиночный режим огня. Да, получается, что полный хардкор. Длина внутреннего стволика 455 мм, а емкость магазина 100 шаров. Следующая новость, она забавная. Вот знаете, у большинства пушек у них складной приклад, и это очень удобно. Мы сложили приклад, оружие стало короче, его удобнее транспортировать, а в каких-то случаях удобнее и вести, собственно говоря, огонь из такого оружия. Но кому-то этого показалось мало, и теперь у нас есть складной ствол. G&G готовится к старту продаж своей новой линейки приводов FAR, состоящей из двух моделей под магазины ПП и М-серий. Главной фишкой являются складываемые цевья и приклад. Это в основном предназначено для более удобной транспортировки, разумеется. А перловер у нас здесь Combat Machine из прочного полимера, цевье из алюминия с M-Lock интерфейсом. Есть MOSFET и электронный спуск ETU. Хороший мотор и фрит на 25 тысяч оборотов. Модели отличаются прикладами, но в целом они имеют один и тот же форм-фактор. Аккумулятор выведен в приклад, и места там под него не так уж много. А также из отличий можно отметить пистолетные рукояти и ДТК. А еще G&G анонсировал обновленную версию карабина GTW-91 под названием GTW-91P2.0. GTW-91 от G&G является полной копией автоматической винтовки T-91 Assault Rifle, стоящей на вооружении в военном ведомстве Тайваня. Что туда добавили? M-Lock цевьё из алюминиевого сплава, ресивер из нейлона, Gearbox G2 с быстрой заменой пружины, электронный спуск ETU с MOSFET 4-го поколения, аутентичные боевому образцу маркировки на корпусе, что в целом не характерно для G&G. Речь идет о маркировках, а не об остальной внутрянке, если что. А запуск в продажу должен состояться уже в сентябре этого года, что весьма скоро. Компания Daytech выпустила в продажу несколько новинок. ДТК для дробовика 870 Breacher от Tokyo Marui, а также пару запчастей для ГББ карабинов MWS. Дульное устройство предназначено для использования вместе с трассерным модулем A-Stage Quark M внутри. Материал изготовления – алюминий, вес 282 грамм. Блок УСМ для Tokyo Marui MWS позиционируется производителем как более надежная версия базового блока с прямым спуском. Корпус выполнен из алюминия методом ЧПУ обработки. Внутренние детали изготовлены из стали, а вес 159 грамм. Последняя штучка – это комплект с нозлом в сборе, изготовлен из высокопрочного полимера и имеет функцию регулировки выхлопа, весит 26 грамм. Вот мы и добрались до новостей от отечественных производителей. И начнем со Strike Arms, чьи привода наконец-таки прошли сертификацию. В связи с этим магазины, которые ждали появления сертификата, начали продажи.
И первые бастарды в компоновке Bullpup на финишной прямой. И совсем скоро приедут к своим первым владельцам, так что ждем обзоров и отзывов. А ребята из Tricart сообщили, что в этом году выйдет несколько новинок, и пора бы уже как-то поподробнее о них рассказать. Как говорят сами с Tricart, интерес нового изделия не только в нем самом, а в том, как оно появилось. Цитирую: «К нам на Страйконе подошли ребята из TFG Workshop и предложили совместный проект, а мы взяли и согласились». Поэтому встречайте совместный продукт. Мина на электроинициации М18А1 Claymore и кликер М57 для нее. Основной корпус мины выполнен методом 3D-печати. В нижней части корпуса предусмотрены отверстия для установки ног из подручных средств. Передняя крышка сделана из травмобезопасной пены. Пироэлемент на электроинициации, как и МЭС. Мощность эквивалентна 4-му Корсару. Инициировать можно любым источником питания от 1,5 вольт и 0,6 ампер. Наполнитель – горох, а разлет наполнителя со стороны передней крышки до 20 метров. И это просто восхитительная новость. В страйкболе давно, очень давно не хватало нормальных Claymore. Все, что было на рынке, это, собственно говоря, какие-то обрезки и недоделки, потому что как нормальные Claymore они не работали. А теперь у нас есть по-настоящему годные Claymore, точнее будут. Я очень верю, что очень скоро будут. Точнее как, они в любом случае будут, я просто надеюсь, что они будут поскорее. Теперь кликер. Корпус выполнен методом 3D-печати. Подходит для инициации мин Claymore МЭС-Г и МЭС-Д. Источник питания — батарейка 12 вольт. А срок появления в продаже — август-сентябрь, то есть уже совсем-совсем скоро. Heavy Barrel сняли видеотест проекта Dislike. Кто не в теме, это проект по созданию двуствольного обреза с вертикальным расположением стволов и работающий на газовых шеллах. Как сообщает сам автор проекта, прототип в высокой степени готовности. Готова система взвода ударника при переломе стволов. Пусковой крючок будет всего один. Одно нажатие, один выстрел из свободного ствола. И я, конечно, понимаю, что 2 спусковых крючка — это сильное усложнение конструкции, но за этот момент, конечно, обидно. Хотелось бы жахнуть разом со всех 2 стволов. Запирание стволов работает с помощью целика, работает предохранитель-разобщитель. А также сообщается, что будет модель и без приклада, что логично, это же обрез. А теперь давай перейдем к новостям нашего магазина Airsoft Truth. От фирмы TAGIN в нашем ассортименте появился TAG-35КС. Это обновленная версия гранатомета с новой механической системой инициации. Гранатомет использует новые выстрелы TAG-35D-КС, TAG-35UD-КС, а обычные TAG-35D и UD к нему не подойдут. В комплекте идет кейс для хранения и переноски, сам гранатомет, крепление для АК-12, инструкция и оружейная смазка для очистки гранатомета. А еще у нас хорошая новость для любителей серии игр Resident Evil. К нам в продажу поступил ГББ-пистолет USP Joe Kendo RE4 SG09R. Данный пистолет стал знаменитым благодаря ремейку оригинального Resident Evil 4, который вышел относительно недавно, и главный герой игры оперирует именно с таким пистолетом. Из лора игры этот пистолет был разработан Джозефом Кендо для Леона Кеннеди, когда тот получил задание по спасению Эшли Грэм. Леон лично отправляется в Кендо, чтобы Кендо разработал еще один Samurai's Edge для этой миссии, но вместо этого Леону достался SG09R. И есть теория, что SG означает «серебряный призрак». Такое название носил оригинальный пистолет в оригинальном Resident Evil 4 2014 года, который выбрал Леон. Пистолет поставляется в необычной упаковке. В комплекте идет аж 2 магазина. Внешний корпус выполнен из ударопрочного пластика, а органы управления металлические. Далее нам поступила свежая поставка патчей от Team Zlo. В ассортименте множество патчей на различные тематики: медицина, флаги, обозначения, а также юморные и просто приколдесные. От фирмы Cima поступили новые привода. Для любителей АК-серии приехали АК-74, 105, 74N, 74U, 105US, MacPool и T-Rex. Для любителей ХК-МП5 приехали ХК-МП5 Platinum серия и ХК-МП5 SD6. А также приехали привода М4 серии, FN Scar L, МК-12 Mod 1 и VSS Винторез. А от фирмы FMA приехали визоры. Называются они Battle Skin Viper Visor. Фиксируются на шрауде шлема, толщина линзы 3 мм и присутствует обработка от запотевания. А также пришли тактические рукояти, комплекты накладок на цевьё, крепления для очков 36 мм, крепления для наушников, комплекты дополнительных подушек для шлема и сами шлемы. Upscore, Fast SF Tactical, Team Wendy, EX Ballistic и SF Super High Cut. И это были все новости на сегодня. Не забудь подписаться на наш канал, а также поставить палец вверх под видео, если оно тебе понравилось. А на этом все. Пока!